Вместе с хорошей погодой начинается и цветение. Цветение начинается, друзья. В моем случае цветение березы. И я сегодня почувствовал все признаки полиноза, что в глазах песок, в носу саднит, как будто бы чешется изнутри, чихаешь, как кролик. Те, кто не знает этих проявлений, я вам искренне завидую, друзья. Но те, кто тоже с такой проблемой сталкиваются, давайте послать друг другу лучи поддержки. Это временно, это скоро пройдет. И важный момент. Не будьте как я, не тяните до последнего. Если вы знаете, что у вас есть полиноз, начинайте мероприятие заранее. Я уже принял антигистаминное сегодня.